Саша, да хорошо на природе. Маша, Даша. это точно. Настя, мне что-то не очень нравится это место, давайте поедем в другое. Миша, Настя, ты умеешь, как всегда, испортить настроение. Саша, Настя, успокойся. Настя, может все-таки в другое место. Миша, остаемся здесь и точка. Настя, эх, ладно. Саша, что это за сирена? Миша, ой, да обычная сирена. Настя, мне страшно. Саша, вроде все закончилось, это было где-то сзади. Миша, что опять только близко. Миша, Чече, что это такое? Настя, бежим быстрее. Настя, ава, помогите. Миша, нет, Настя. Даша, пиши, ее уже не спасти. Даша, Миша, ты в порядке? Миша, Эна забрала Настю.